И всем привет, ребята! Вы на канале Челик, и сегодня мы будем проходить главу Юджина в Метели. Выбираем маньяка, начинаем игру и выбираем главу Юджин. В связи со сложившимися обстоятельствами. Мы это, конечно же, пропускаем, потому что... Так, мы появляемся в клетке. И нам нужно, как всегда, наверное, найти отмычку. А, я ее сразу нашел. Так, открываем эту дверь. Тут вороны. Пиздец, это еще собака гавкает. Давай быстрее забирай ключ и валим отсюда. Нужно вернуться обратно в храм. Ё-моё! Сделаю вид, что ничего не произошло. Так, ну шо, он свалил? Это хорошо. Вот откуда ключ, я не знаю. Вот откуда он может быть. Ну вот эта дверь, там какой-то щиток есть. И что-то мне кажется, что это сигнализация, потому что там звонок я какой-то вижу. Да, давай сюда. Сюда подошло. Так, что тут у нас есть? Ничего. Кладовка. А если свет? Там какая-то стенка есть, и я как будто там что-то вижу. Что это? О, там какая-то цифра. Вот. Пошли проверим. Так, идем. Угу. Опа! 528. А куда этот пароль? Не сюда. Ну, не отсюда. Ладно. А сундук вот этот вот. С паролем. А с какой пароль был? 528? Вроде бы. Да. Ножик. А куда он? И сюда вроде бы. Изолента. Режем. Кусачки. Наверное, куда? Не, если что, я не смотрел туториалы. Просто это понятно. A few minutes later. Что тут у нас? Больше ничего. Главное, вдруг, я боюсь то, что сейчас шкаф открою. Ну не может же быть то, что я открою шкаф и ничего не будет. Ну понятно. Тут метла была, надо убрать их. Давай быстрее. А, я не успею, блин. Все, я не успею уже 100%. Не, я не успею 100%. Или успею. Так, надо успеть, давай же. Фух, мы успели. Так, все, он свалил. Ну, короче, я чувствую, это будет долго. И я пока тут разберусь. Я для вас все ускорю. Беру от жизни лучше. Легендарный каждый день, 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 легендарный каждый день. Кроссовер перережет твою боль и мой остыть. Да мне я так чувствую, беру от жизни лучше. Мне похуй, я так чувствую, беру от жизни лучше. Легендарный каждый день, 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 легендарный каждый день. Кроссовер перережет твою боль и мой остыть. Да мне я так чувствую, беру от жизни лучше. Мне похуй, я так чувствую, беру от жизни лучше. Легендарный каждый день, легендарный каждый день, легендарный каждый день, легендарный каждый день, легендарный каждый. Так, я какую-то записку нашел. Сидел у берега один рыбак, он ждал поклевки целый час, как вдруг стянулись тучи в небе, погас огонь костра из-за дождя, исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Чё я так быстро начал читать? Ладно. Так, грустный взгляд и месяц. Смазка. Отлично. Если бы так быстро не читал, то бы не ошибался.
штопор. А зачем он мне? Ну ладно. Тоже думал, где-нибудь подойдет он мне. Ладно. Что нам нужно еще сделать-то? И, по-моему, вот здесь я видел что-то. Ну там, что-то под лестницей. Реал. Деревянная рукоятка. Отлично. Нифига. Отлично. Он свалил. И этот штопор. Не знаю, куда, правда, нам. У нас есть топор. Пошли туда. Но там мне нечего ломать. Топором-то. Ну вот это. Ну тут нечего. Вот. Вот кладовка. Старая дверь. Может, ее надо бы быхнуть. Но если мы ее быхнем, то, думаю, будет звук, который маньяк заметит. Значит, надо все проверить. Так, все. Ну, я сразу выламываю и бегу. Теперь бежим. Да закрывай, блин! Так, все, эта кролячья хуйня свалила отсюда. Это хорошо. Идем сюда. Шкафчик. Тут ничего нет. О, а это что? Ой. Надеюсь, маньяк не увидит это? Нет, не увидел. Металлическая рукоятка. А ясно. Так, ее нужно, я помню, как я помню. Вон туда вот. Так, ладно. Я все остальное ускорю. Короче, прошло 10 минут, и я так и не разобрался. Пришлось использовать подсказку за рекламу. И оказывается, вот здесь была ключ-ручка, ее нам нужно использовать вон туда вот. Вот об этот щиточек, а? Просто нужно было 2 кнопки нажать. Нажать на щиток и туда же ручку. Выключаем сигнализацию. И все. И тут нужно было забрать стул, который мы должны были отнести вот сюда вот, на крестик. И забрать отсюда лампочку. Не понял, я же залез. Я застрял! Я застрял! Фух! Я уж думал, ролик заново надо будет делать. Фух, просто надо было стул убрать. Так, все, лампочка у меня. А вот лампочку нам нужно на чердак. Потому что там темно. Ну, я пробовал, но свет вообще никак не включался. Поэтому идем туда. Вот сюда вот надо было. Вот сюда лампочку и врубаем свет. Ура, мы на чердаке. Так, шкафчик обязательно сюда. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нашел их. Угу. Ну, понятно. Только я не знаю, где эти кассеты должны быть. И вот что-то мне подсказывает, то, что эту вазу можно сломать. Хотя в смысле, ее и так можно сломать. Так. Никого нет? Можно ломать. Так, идем сломать. И сразу же убегаю, да? Бежим, закрывай. Побежали. Отлично. Просто офигительно. Ура, свалил.
потому что вот здесь была веревочка, а так-то мы ничего не делаем. Так. Опа-на. Ключ. Так, давай обратно. А откуда он? Вопрос, откуда он? А реально, откуда? Ладно, я пока поищу. Для вас пройдет секунда. Оказывается, этот ключ нужно было сюда принести. И стоп. А зачем нам веревка? Пипец. Тут вообще фиг поймешь. Ладно, я пока тут разберусь. Для вас пройдет снова секунда. Ребята, я, кажется, понял. Здесь нужно спрятаться. И мы должны пойти вон ту вот дверку и закрыть веревкой. Главное, чтобы он меня не нашел. Пожалуйста, только не найди меня. Надо запереть его, когда Да. он поднимется на чердак. Хорош. Угу, сам ты гад. Решил поиграть в прятки! Давай беги отсюда. Давай. Бежим. Валим. Бежим, давай же. Собака, отстань. Беги, беги, давай же. Ну же. Ура! Мы сбежали? Да, мы сбежали! Спустя 20 минут я сбежал. Ура! Фух. Идем в главное меню. Ну что ж, вот и ролик подошел к концу. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока!